Ali Yakubov is no ordinary little boy. Every few days, verses of the Quran are said to appear on his skin, and Muslim pilgrims are gathering to catch a glimpse of the writing before it fades. Only one letter remains of this Quranic verse, "Be thankful or grateful to Allah," that was once printed along his leg. Religious leaders say the words appear once a week, usually on a Friday, and as these photographs show, it is always something different. The baby's mother says her son feels unwell each time the verses appear. The signs appear, he gets very sick, he cries, and it is even hard to hold him. No medicine can calm him down or bring the temperature down. The fever lasts for about 20 minutes, during which the verses appear. Her 9-month-old baby has become something of a celebrity, attracting crowds of up to 2,000 Muslims each day. For many, the Arabic writing is a message from God. It is proof that Allah exists, that He is Almighty, that He is with us, and that we are here for Him. I want first of all peace and stability, and I think that is why the Almighty has sent us this child. It is a sign that our brothers should become more devout. Islam in Russia is believed to have originated here in the North Caucasus region of Dagestan. A recent spate of violence blamed on Islamist extremism has shattered years of relative calm. For some local Muslims, Ali is a miracle child sent by God. They hope to keep their people safe. Charlotte Turner, Reuters. Никто пока объяснить не может. Амар Магомедов навестил семью чудо-младенца. Сначала следы на коже младенца родители воспринимали как родимые пятна, потом как раздражение и послеродовые шрамы. Опасаясь за здоровье ребенка, молодая пара вызвала врачей скорой помощи, но медики только развели руками. Стих из Корана, но записанный и прочитанный не в священной книге мусульман, а на ноге маленького Али. Арабские буквы, слова, а потом и целые тексты стали появляться на теле у ребенка сразу после рождения. Когда родился, у него были гематомы на лице. Был синяк. Вот тут на подбородке под глазом. Когда уже синяк отходил, вот эта буква осталась, там Аллах, с надписью Аллах. Родители не верили своим глазам и на всякий случай фотографировали незнакомые надписи. Когда неясные графические очертания стали превращаться в загадочные фразы, позвали муллу из сельской мечети. Имам Абдулла, увидев это чудо, долго не мог прийти в себя. В тот день на ножке малыша снова проступала арабская вязь. Сейчас Али 9 месяцев, дважды в неделю. Цитаты из Корана, аяты и хадисы. Надписи можно увидеть в понедельник утром и в ночь с четверга на пятницу. Но она ночью появляется, и он очень сильно мучается. 40 температура, его на руках невозможно бывает держать. И мы тоже переживаем за него, никакие лекарства, ничего не помогает. Первую надпись «Аллах» мама сфотографировала еще в роддоме. Затем арабская вязь начала появляться в августе, накануне праздника Рамадан. Теперь в семье Якубовых есть целый фотоальбом цитат на теле. То на руке, то на спине, то на лице, то на лбу. Это знак Аллах. Вот эта надпись на ноге, это Аллаху Акбар. Это Аллах велик. Об этом рассказали в мечети, и местный имам сначала посоветовал: если бы вы знали то, что я знаю, вы смеялись бы мало, а плакали бы больше. Районные власти уже объявили, в семье Якубовых построят двухэтажный особняк. Владимир Кобяков, Вадим Гончаров, Игорь Малышев, НТВ, Кизляр, Москва.